обязательно при замене масла я проделаю такую процедуру, потому что в поддоне все равно остается какие-то остатки старого масла, как вы видите. Ну, я хочу вам сказать, не обязательно эту процедуру делать, так как я люблю это дело, я заморачиваюсь. Вы можете этого не делать. Здравствуйте, друзья! Вы на канале Владимир Максим. Кто еще не подписался, обязательно подпишитесь. И сегодня у нас тема гидрокомпенсаторов. Если выходит со строя гидрокомпенсатор, он начинает либо постоянно стучать, либо когда двигатель заводится на холодную. Но у меня как-то он странно начал стучать. На холодную не стучит. На улице, правда, жара больше 30 градусов. После того, как двигатель хорошо нагревается, начинает стучать гидрокомпенсатор. Остывает двигатель, стук перестает. В общем, суть какая? Это не реклама, ни в коем разе. Хочу просто поделиться, может быть, у кого-то будет тоже такая же проблема. В общем, не суть. Лил я вот это масло постоянно, Кастрол. Не реклама, еще раз. Постоянно это лил масло. Когда оно подорожало, перешел вот на такое вот масло. Лукойл Генезис. Одну замену оно отходило у меня нормально. На потом вот эта вторая замена, 1000 оно проехало. И вот такая вот байда случилась с гидрокомпенсаторами. В общем, я так предполагаю, что это скорее всего, что из-за масла. Потому что если бы гидрокомпенсатор вышел со строя, он бы стучал постоянно. Или же наоборот на холодную стучал. А так как на холодную он работает нормально, начинает только когда нагревается сильно машина, и на жаре все-таки думаю, что масло. Поэтому я сейчас перехожу снова на Кастрол. Покупаю в официального типа дилера этого. Видите, вот такие вот замутки сейчас. Кстати, давайте откроем, посмотрим. Видите, на крышке тоже Кастрол, сверху тоже. Не реклама, друзья мои, просто вам хочу показать еще раз. В общем, видите, под крышкой блестяшка. На этом вот колечке тоже Кастрол. Вот такой вот еще. Для проверки. Что мне посоветовали? Стоп-шум гидрокомпенсаторов. Видите, заливается при замене масла. Ну, хотя здесь в инструкции написано, что можно добавить в моторное масло в любой момент времени, независимо от интервала замены масла. Продавец меня уверил, что люди приезжали прямо под магазин, стучали компенсаторы ужасно, двигатель гремел, прямо под магазином они вот заливали вот это вот байду вот такую вот, и шум, значит, пропадал. Ну, в общем, какая-то зеленка. Хочу вам сказать, никакого осадка нету. Не знаю, будет видно, не будет. Но попытаюсь, по крайней мере. Мне видно, что там внутри. Здесь 300 миллилитров, получается на 6 литров масла. Но мы же люди советские, поэтому мы как сделаем? Все, так все. Ну что, с Богом, сейчас заведем, послушаем. Обгорает масло с
Когда я откручиваю масляный фильтр, а фильтр находится как раз над гофрой, то неизбежно на гофру попадает масло. Поэтому оно со временем вот так вот обгорает. Может быть, это какое-то самовнушение, но вроде бы как двигатель работает тише. Только форсунки газовые цокотят, а двигатель, как вы видите, шепчет. Итак, друзья, вчера полдня я проездил по жаре. И сегодня с утра ездил. Стуков никаких не было. Гидрокомпенсаторы молчат. Делаем вывод, друзья. Все-таки я не буду точно утверждать, что это масло, которое я вам показал, первое говно. Но факт есть фактом. Я думаю, что было бы достаточно замены просто масла на Castrol, и стук бы пропал. Но я не стал уже рисковать, потому что мне нужно ехать больше 1000 километров. Я не стал рисковать и добавил туда присадку. Ну, думаю, лишним не будет. Вы видели, в этой присадке нету никакого осадка. Я имею в виду какой-то там крошки или какой-то пыли. Масло чистое, скорее всего, что оно на сам двигатель как-то влияет. На уровне нанотехнологий. Но не буду утверждать, не суть. Я думаю, что не повредит эта присадка двигателю. И не понадобится следующая замена масла, снова заливать присадку. Ну, по крайней мере, мы попробуем при следующей замене эту присадку не лить, просто заменить масло и поездить. Я буду, конечно же, вам об этом докладывать, что да как, появился стук гидрокомпенсаторов или нет. Ну, как-то так, друзья. Кому это было видео полезно, ставьте пальцы, заходите на канал, подписывайтесь, обязательно подписывайтесь. Всем здоровья и добра. Все, друзья, спасибо за просмотр. Оставайтесь на канале.